вопрос, по крайней мере, на том уровне, на котором мне приходилось э, говорить, то кандидатуру Котельного э, везде поддерживают. Э, профильный комитет э, Верховной Рады поддерживает кандидатуру Котельного, поддерживает э, кандидатуру Котельного и э, сегодняшний центральный орган исполнительной власти в лице э, Крыжиновского Сергея Владимировича, который Является руководителем согласно указа президента, он назначен, с ним у меня был разговор, он тоже поддерживает. Но окончательное решение будет принято, э, я имею в виду, по перезаключению контракта, потому что э, просто закончился контракт, поэтому исполняет обязанность ПК э, Валентин Федорович. А, э, окончательное решение будет э, принято тогда, когда будет утверждено положение о Министерстве инфраструктуры и Центрального органа исполнительной власти. Пока это положение не утверждено. Поэтому оно уже разработано, оно прошло целый ряд апробаций, я имею в виду, там, в Минюсте, в других министерствах. И поэтому оно должно быть утверждено на уровне кабинета министров, поэтому, ну, естественно, одобрено администрацией президента. Поэтому, как это положение будет, они пока никакие кадровые вопросы не решают, потому что не знают, в чьих полномочиях этот вопрос будет. Будет ли в Министерстве инфраструктуры, будет ли у центрального органа исполнительной власти, который сегодня назначен. Поэтому вот такая ситуация. Но э, я думаю, что э, Котельный э, останется и будет работать. Силы у него хватает, здоровья есть, как говорится, всего хватает у него. Поэтому э, он заслуживает внимания. Сейчас недавно мы э, проводили э, в Одессе, проходил... Э, конкурс лучших и руководителей и э, номина... на, как номинации были все в том числе и он получил, как один из лучших руководителей, получил свою номинацию. Ну, пока еще не обошел э, повлека тот, который уже сильно долго э, раньше, вернее больше работает, чем в поэтому э, отдали первое место. Э, ему. Второе место было у начальника ну, службы, которая сегодня создана исполнительной власти Крыжиновскому. Но, естественно, уже третье призовое место было отдано Котельному. Поэтому я считаю, что это большое, большая оценка его работы отраслевой, в том числе журнал «Морские порты Украины» смог это дела. Поэтому я думаю, что котельный останется и будет работать и контракт с ним будет заключен. еще один вопрос. Центральные СМИ совсем недавно сообщали о том, что вроде как на подходе Верховной Раде рассмотрение закона о портах. Да. Какая перспектива? И что ждет порт и приватизация, не приватизация? Значит, в том законе, который сегодня находится в Верховной Раде и принят принят 301 голосом в первом чтении и подготовлен ко второму чтению вы знаете, что мы недавно проводили ассоциацию портов совместно со службой морского и речкового транспорта поэтому мы э, говорили еще раз целый ряд позиций э, закона э, говорить э, о том, что в этом законе э, идет речь о приватизации портов такого нет. Он сегодня в этом отношении не подходит от кодекса торгового мореплавания, там где четко определено, что морские порты могут быть только государственными. Но в то же время там четко определено, что могут быть так называемые терминалы, морские терминалы их не называем там частными портами. Это фактически порт тот же самый частный, перегрузочный, если он вне территории порта. А многие есть терминалы, которые находятся на территории порта. Ну, в Одесском порту, например, таких терминалов 9. Поэтому то есть это уже давно э, опробирована система. Поэтому э, вопрос о приватизации в этом законе, который в Верховной Раде, не идет. Там э, речь идет о том, что терминалы, которые созданы, они э, могут э, привлекать для деятельности частные структуры. Почему? Потому что вот эти терминалы, они являются частными, они занимаются перегрузкой и заключают договор с портом. Фактически это э, тоже как э, перегрузочный комплекс э, внутри государственного порта не подлежат приватизации гидросооружения, имеется в виду причалы, не подлежат приватизации там, прикваторы, э, э, подходные каналы, акватория. То есть это все то, что остается в государстве и четко в этом законе определено. Поэтому э, многие просьбы и требования, э, которые э, были Законе они не были учтены, Проходите, пожалуйста. они не были учтены в связи с тем, что появилась в законе о регламенте Верховной Рады, появилась так называемая 116, 116 статья, в которой нельзя делать отклонение после первого чтения идеологию закона менять нельзя э, во втором чтении. Поэтому ряд просьб и требований были отклонены на комитете. 6 апреля мы проводим заседание профильного комитета. И те замечания, которые еще поступили, а их уже больше 350, э, мы э, будем рассматривать на э, заседании комитета. Мы пригласили всех тех, которые хотят поучаствовать. Это Министерство инфраструктуры, кабинет министров и э, уже службу э, центральный орган исполнительной власти э, морского и речкового транспорта. Поэтому все эти люди будут э, присутствовать на комитете, будут давать предложения, но не подходя от идеологии первого чтения. Затем, как он только будет принят, пожалуйста, можно восстанавливать по новой. хотя как мне сказали там где-то уже готовит э, закон но ну, э, другого несколько содержания где э, будет разрешена приватизация целого ряда но ну, я думаю что э, говорить о приватизации ее по-разному все понимают э, ну в мире вообще э, государственных портов э, около 90 но и в то же время все частники, которые хотят работать, все работают, но занимаются своим делом. Если акватория может быть только государственная, тут вопросов нет, ее приватизировать нельзя. Если причальные линии государственные, но мы здесь в своем законе написали, что если ты как частник, тебе местная власть отвела, допустим, территорию какую-то, и ты построил свой причал за свои деньги, ну, пожалуйста, пусть он будет твой, но у тебя нет э, ответственности за безопасность мореплавания в плане капитании порта. Поэтому капитания порта будет только государственная. Она может быть только в государственном порту. Ну и так далее. Я могу долго вам рассказывать закон, потому что я являюсь автором этого закона, одним из авторов. Поэтому э, я Думаю, что я вам отдельно могу по этому поводу дать более детальную информацию. Но э, вопрос приватизации портов в этом законе не стоит. Поэтому да, пожалуйста, хотите перегрузку делать, пожалуйста, делайте, выполняйте эти работы, берите механизм, берите в аренду. Правильно, заключайте договор с государственным портом и начинайте работать. Спасибо. Спасибо.